Доброго дня. Сьогодні у нас прес-конференція нова українська драма в Херсоні. Наші спікери це Євген Марковський, херсонський драматург та член драматургічної групи сусіди. І Наталі Блок, херсонський драматург, член також драматургічної групи «Сусіди». Скажіть, будь ласка, якщо можете трошки розповісти про нову українську драму в Херсоні та про цю вашу творчу групу «Сусіди»? Ну, Прежде всего. хотим поблагодарить Херсонский кризисный медиацентр, который уже второй раз предоставляет нам площадку для высказываний. Первый раз это было во время нашего фестиваля «Лютый февраль», который проходил в Херсоне в этом году один день. И, собственно, в этот день, 10 февраля, сразу после пресс-конференции, которая здесь проходила, и была создана ну, по факту вот, эта творческая, драматургическая группа соседей. Тогда еще мы так не назывались, а был назван наш такой групповой проект, была нами избрана тема соседей, на которую каждый из нас написал мини-текст, вот они были презентованы, первая часть. В литературном музее имени Лавренева 10 февраля, а уже когда это у нас было? 19 -го, -го. в библиотеке филиале номер 3 мы презентовали вторую часть текста, и более того, к нам еще присоединится еще один коллега. То есть нас было 5, теперь уже 6, и мы расширяемся постепенно. Да, надеюсь, что нас будет становиться больше, потому что Херсонское объединение это уникальное явление вообще не только по Украине, Турки, обычно они не объединяются. Они индивидуалисты, они пишут сами, но мы подумали и решили. Потому что ну, подумали, решили, посоветовались, решили так сделать. Потому что можно делать много интересных совместных проектов. Ставить какие-то творческие эксперименты, которые в одиночку не поставишь. Какие-то исследования, может быть, делать какие-то вербативные или документальные пьесы. Да, но и... на самом деле еще мы складываемся, как наша группа, мы еще не сформировали Какие-то цели, задачи высокие, вот те мероприятия, которые были, вдруг в феврале резко начали э, происходить. Да, вот нам предложили, буквально вчера, по-моему, сделать такие вот, чистки, вот были в библиотеке, э, номер три регулярными. Потому что есть, оказывается, потребность у зрителя слышать новую драму, узнавать, что такое новая драматургия, но мы будем это еще обсуждать и думать. Ну, плюс, я э, хотела сказать что херсонская драматургическая школа, она действительно имеет свои особенности. То есть, вот мы все, там, много опять драматургов, это надо бы мы их назвать. То есть, я Наталья Блок, Евгений Марковский, плюс Лена Астасьева, Виталий Кнавура и Александр Зыряков, который сейчас живет и работает в Одессе, но тоже херсонский драматург. Все тексты разные, но люди разные, темы разные, но есть что-то общее. То есть мы даже думали, что общее, но, ну, возможно, это как некая документальность, некий реализм. То есть практически никто из нас, но иногда, за редким исключением, э, не пишет какую-то фантастику, какую-то вымысел, всегда что-то такое вот нагло вырванное из жизни. еще надо, наверное, сказать, что все-таки эта группа не просто так появилась на пустом месте, потому что мы все являемся членами Херсонского центра имени Всеволода Мирхольда, который уже семь с половиной лет работает в Херсоне и не только в Херсоне, который основал, собственно, тот самый фестиваль «Лютый февраль», проходивший 7 лет подряд в Херсоне, а в этом году уже во всей Украине проходит. Наш собственно, тоже Херсонский центр имени Всеволода Мирхольда был инициатором организации самого, наверное, сейчас престижного фестиваля современной украинской драматургии, который проходит в Киеве ежегодно и называется «Неделя актуальной пьесы». Вот. И в рамках этого формирования творческого и организационного объединения вот сложились, наконец-то, постепенно начали появляться на свет авторы текстов, и вот так получилось, что за это время, пока центр работал, вот нас уже шесть человек. Мы ну как бы мы думаем, что дальше будут к нам подключаться. Что это не да. в да, Лихерсон? Потому что мне кажется, что в Херсонская в школа, такая драматургия, и в Херсонской драматургов много по сравнению, сколько их вообще есть по Украине. То есть, мне кажется, где-то, может быть, третья, ну, четвертая, Ну да, естественно, понятно, и что в, в Киеве их больше. И занимаются ну, актуальной драматургией. Да, и, если говорить о областных центрах, ну, как Херсон, то, безусловно, вот у нас больше... Это да, только феномен. Да, феномен. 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 Да. Ну, наверное, какие-то вопросы, может быть, есть. А, скажите, пожалуйста, можете только конкретизировать, что такое, власная самая новая украинская драма, почему она новая, и на, какие, скажем, тексты, на какие темы вы пишете, какие поднимаете проблемы в своих текстах? чьи -hmm. есть какая-то там спрямованность, или это по Ну, вообще, как мне кажется, очень трудно говорить об общем движении и направлении всех текста, потому что все авторы очень разные, они со всех разных регионов. Это, во-первых, а во-вторых, разные жанры и направления используют сами. И более того, понятно, что разные языки, да, есть русский, украинский и какие-то даже... в виде суржика, да, да элементы. Язык, так, если... Поэтому эти и региональные особенности, и языковые и культурные и ментальные не не позволяют нам говорить о том, что это некая есть вот какая-то школа, но тем не менее есть да есть как бы такие вещи, которые позволяют нам утверждать, что это произведение, ну либо произведение, это есть именно новая актуальная драма, то есть там поднимаются темы, ну как это на злобу дня, то есть актуальные темы, темы, которые э, волнуют сейчас ну, драматургов как людей и просто людей, то есть получается это м темы, которые Люди допускают сквозь себя, но и выдают в форме драматургического текста. Ну, еще можно... Ну, даже, может быть, еще форма. Есть, можно сказать, в свое время был вот, Родион Красновид. Присоединился, который селенился. тоже соседей. Может, Ты тоже потом скажешь. Что... Ну, пока я расскажу. Принципы как бы, новой драматургии были сформированы еще лондонским театром Royal Court в 1956 году, практически уже 70 30, 60 лет назад. Много, когда 6. впервые в этом театре были поставлены первые-первые тексты, которые, которые потом критики отнесли к движению новой драмы. Эти принципа три сформулированы были. Текст должен быть современным, ну то есть... Драматург не должен быть мертвым во всяком случае, как это принято для классического да, театра и драматургии. Современный текст, актуальный текст, ну то есть то самое как бы на злобу дня, что ли, но ну, это нельзя понимать вот прямо. Да? Каждый понимать актуальность, да. наверное, по-своему. И третий, третий принцип провокационности. Вот они сформулировали в этом театре эти три принципа новой драмы, и потом они ставили и ставят сейчас исключительно новую драму. И, наверное, это, эти вот принципы действуют не только в Лондоне, как бы в Англии, но и они присущи в том числе нашей украинской новой драме. Пожалуйста, еще можете да, представить свою точку зору на uh, залице uh, этот проект про да, объединенную драматургию «Сусиды», uh, про новую драму, чему вы долучились до всего и... Mm -hmm. и прошу про это. Ну, сначала скажу, что uh, я работаю с новой драмой давно уже. Uh, вопрос только в, в, в качестве э, кого. То есть я был и как чтец э, текстов, э, написанных вот Женя и чтец других текстов в других городах. Я писал современные либреты для оперы, которую я уже выставил сам. Вот и, и меня пригласили Женя и Наташа поддержать их проект. Мне он показался очень интересным, интересным, прежде всего, для меня лично. Потому что это очень интересный способ диалога с обществом, то есть театр. А почему сам заинтересованность сам управляется? В чем Потому что нет конкретики. То есть каждый человек, выходя из зрительного зала, видит свои результаты, достигнутые. Что, что человек хотел увидеть, с какими вопросами он пришел, ответил ли театр, постановка на его вопросы, если ответили каким образом, то есть разные мнения. И театр — это не как ответ на конкретный вопрос, это как поднятие вопроса прежде всего. И это место и пространство, где люди и участники трупы и зрительный зал собираются, чтобы создать диалог на ту или иную тему. Тема соседей она актуальна скажем так, по целому ряду признаков. То есть сегодня, прежде всего, это соседи в семье, то есть члены семьи, это уже соседи. То есть диалог поколений сейчас еще острее чувствуется, чем у нашего основного автора, который писал про отцов-людей. Сейчас дистанция очень велика. Я ссылаюсь на такие общестатистические пример. Потом соседи в коммунальном хозяйстве бывают разные. Люди, потому что на одной улице могут жить разные люди не просто по возрасту, социальному статусу, а и по этническому, национальному. Мы можем брать рассмотреть вариант соседей как диалог провинциального и городского жителя, то есть он сейчас тоже стал острый, как мы видим, во всем мире. То есть провинциальных жителей становится меньше, провинции и села не исчезают не только в нашей стране. И эти люди, они с нами, они постоянно, то есть они постараются под нас, мы постараемся под ним, это какой-то вот сейчас период поиска общего. Ну и третье, это, конечно же, соседи э, уже не только на уровне город-село, город-город, а страна-страна и отношения между странами. Сейчас в объективе внимания, э, так сказать, внутреннего корреспондента, то есть каждый каждый сейчас наблюдает эту тему, для него она по-своему важна либо для кого-то, может, не важна, но то, что это объединяющий фактор э, многих людей и э, многих национальностей это факт. Вот. И такая тема соседей, она свою концептуальность проявила в этом локальном таком вот фестивальчике, это, я так понимаю, стартап да, такого более долгосрочного масштабного проекта, который, в который приглашается много людей, не только вот мы представляем. То есть это призыв, это приглашение, это вызов, так сказать. Всем, кому эта тема интересна, кому интересна не только тема, а жанр искусства. Но, так, мне это интересно, потому что это, на мой взгляд, результативно. То есть этим методом можно сказать много, об этом можно поговорить. А с помощью этого можно найти новую аудиторию. Можно узнать, что э, думает зритель. Mm -hmm. Спасибо. Uh, Сколько лет вы работаете и где можно побачить результаты вашей работы? я один из основателей центра имени Всеволода Ильича Мерхольда в Херсоне, это театральная буква, с первого дня там, и с момента предложения создать эту группу. Я был один из первых участников вместе с Наташей Мамой, да? 1 февраля. Да? да, мы делали первый. лютого февраля. Да, мы работу. делали первый лютого февраля. Я была как драматург, я помню, он собирал тоже тексты, обрабатывала их, и Родион был как да. актер. А я еще выступала в роли режиссера эпизодов. Вот То есть это был спектакль да. «Покупатель из эпизодов». Мы писали там, тексты, дальше. и... А, тут вот вы тоже да. так делали, и Родион тоже. Да. Потом мы еще ставили каждый свой кусочек. То есть такая вот работа со всех сторон. И писать, и поставить, и сыграть. Это были все актеры режиссеры, мне кажется, да? да, очень интересно. То есть с самого начала это был уже формат новой драмы. С самого первого дня это не была попытка, а он не соответствовал нормам и по форме, и по содержанию. Работы можно посмотреть на сайте Центр имени ВС Мерхольда, на сайте Totem Theater Center Lab, который сегодня действует. Там не только Ссылки на проекты документального характера, еще и художественного, эм, ну и на, на другие источники, то есть через Google есть ссылки. Да, я не могу, ну, я не могу... очень просто гуглиться по фамилии, например, если там забить Наталья Блок, там Беса, то довольно много Google выдаст видео И Бес, видео, и ссылок документального. И, и, и о точно так же. Да. но ну, да, у нас нет персональных сайтов страниц. Как бы, ставят, ну, ставят еще другие города. То есть сейчас в Киеве идет пьеса для подростков, Называется фототоплис, то, то есть ну, как бы надо следить за рекламным театром, театр, да. Ну и можно так еще как бы похвастаться. Я единственный, наверное, из современных живых херсонских драматургов, который был поставлен на сцене государственного академического театра. Сначала Черкасского, а затем они привезли свою труппу сюда, к нам, в театр имени Куриша со спектаклем «Сканин», который был в прошлом году здесь на, в рамках фестиваля «Мирпомена вот. Ну и теперь он входит в репертуар Черкасского академического театра имени Шевченко, который, к сожалению, в прошлом году сгорел, и эта постановка временно отложилась паузу сделали. Mm -hmm. сделали паузу, поскольку она специфическая и помещение, которое сейчас есть там в Черкасах, не хватает. Но мы все надеемся, что его все-таки возродят. Спектакль, скан. Вот. Добрый еще одно как таки будет с приводу э, самих глядачей. Я э, как херсонский глядач эту новую драму, я прошел в цей день э, феб... э, влютый февраля. Ну, прошу, прошу. ну, вообще по-разному. То есть я помню опыт прошлого года, когда был ну, такой, полноценный фестиваль в на разных площадках были настоящие спектакли, были просто 4 пьесы, были перкомесы, было много всего. Зритель был, зритель приходил, как бы интересовался, но потом есть такое традиционное обсуждение. И иногда зритель был возмущен. То есть я помню как раз... После моей пьесы зрители вообще разделились. Пьеса называлась «Не щади» про художников, про жизнь художников. Это небольшая пьеса. Он разделился просто как на две конфликтующие группы. Кто-то говорит, что это вообще не текст, кто-то говорил, что это прекрасный текст от постановки Европе, например. А кто-то говорил, что это полная ерунда. Но тут и так каждый раз. То, -то же самое происходит и на спектаклях. Происходит обсуждение. То есть есть готовые, есть не готовые. Есть, которые первый раз такое видят. Есть люди, у которых много вопросов. Но самое интересное, что здесь он привыкает. То есть если сначала он просто говорит что-то такое, зачем это надо, это не театр, мы могли еще говорить, потому что привыкли к репертуарному театру. Пришли, красиво оделись, посмеялись ну, и ушли. Бывают такие случаи, тоже да. у меня на читках было в Киеве. Ну, идет обычно у нас читка или спектакль, а потом идет обсуждение зрителей, что они услышали увидеть, да. Важно, и вот встают зрители и говорят, ну и модератор спрашивает, а ну что вы хотели, как бы, что вас зацепило или зачем вы пришли. И говорят зрители, ох, если б я знал, я вообще не приходила бы сюда. Ну да, есть, да были и они. Так, хотели как бы героически высиживали эти все читки. Продолжение темы, что театр, э, люди к театру привыкают. Хочется сказать, что сначала зрители говорит, ах, какой театр, зачем он нужен. Потом, э, я не понимаю, это не текст, это не пьеса. Потом, ах, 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 театр, что ты делаешь? А потом театр, я без тебя не могу. То есть, в принципе, мы видим этот опыт на э, рефлексии Херсонского зрителя на подобное. Но хотя в классическом варианте, насколько я видел, а было практически на всех таких мероприятиях в Херсоне подобного характера, новой драмы, то зритель э не в формате текста, то есть э зритель в основном пропустил много, э много десятилетий развития театра как такового, вот, э в своей жанровости, в своей э силистике. И к этой точке, которая сейчас э презентируется в Херсоне, э на уровне, как бы, всеобщей линии развития, да, то есть флуктуации вот, всемирного, всемирного движения, то зритель не понимает сам текст. То есть характер изложения и способ, и форма чужды зрителю. Но со временем, если он интересуется, ему это действительно интересно, человек начинает понимать, что до него донесли через обсуждение, через потом комментарии, публикации людей. Но таких единиц. Я вам не сказала так что настолько все плохо. Нет, как раз в Херсоне, именно в Херсоне, очень давно идет такая актуальная драматургия, альтернативная драматургия, альтернативный театр. Поэтому зрители у нас еще довольно достойный. Кстати, да. да как бы, и я бы не говорила, что вот совсем так все плохо. Просто есть люди новые, есть люди, которые, как ты как сказал, ну пропустили. Так это неплохо, просто да, это не хорошо. Не это, это процесс. Это, это процесс, показатель да, как бы мы того, что развитие жизни, идет, кажется. и именно через театр происходит и воспитание вкуса, и э, общеэстетическое образование зрителей, потому что это прямая функция театра.